который представляет сегодня институт Кенгенплан и ее разработчиком действующего генплана Миста. И на первом он поговорит все вопросы из них. Я, ну, к сожалению, сегодня на встрече не присутствуют авторы новой концепции генерального плана, від заказчика. А, для... Вибачте, а, так, дуже, на жаль, вони не присутні, ми їх дуже а, запрошували в нашу студію, але всі вони а, мали якісь причини, за яких вони не прийшли сюди. Але запрошені не було. вибачте. І не прийдуть. От. І мало, мало того, не підставлено матеріали, собственно, нової концепції, а в проєктному ділі чертежі должны присутствовать, иначе на пальцах, извините, довольно тяжело вам показывать. Я постараюсь рассказать о каких-то там нарушениях, ошибках, которые делаются в, нынешнем, в нынешней концепции генерального плана. Вот. Ну, как получится. Если вы город знаете более-менее, то вы значит, за моим, моими словами немножко последуете. Я хотел бы немножко начать с истории, так, поскольку вопрос звучит, в чьих интересах создается новая концепция генерального плана. Вот. История ну, не очень далекая, будем так говорить. Когда генеральный план 2002 года по 2020 был утвержден, вот, он начал действовать по чуть-чуть, потом поменялась власть городе и э, началась, э, ну, с одной стороны, интенсивная замена э, административного аппарата, а, э, собственно говоря, э, принципы у нового аппарата были одни – не развивать город, а э, продать выгодно для себя э, все то, что еще осталось в городе. И чем быстрее, тем лучше. Но, к сожалению, может быть, кто из вас не знает, существует порядок отводов земельных участков, утверждение их решением Киеврады. Вот. Институт генерального плана, являясь разработчиком практически всех генеральных планов и довоенных, и послевоенных. Вот Юрий Борисович, автор трех генеральных планов, включая действующие до 2020 года. Вот. И с авторами генерального плана всегда отводы участков согласовывают но когда началось уже разбазаривание территорий, распродажа территорий, ну категорически, которые нельзя приватизировать, отдавать совершенно по другую застройку, сегодня экологи, экономисты говорили там, о тех парках, о Турхановом острове, о острове и так далее, так. мы категорически отказались подписывать, визировать такие... Ну, осуществлялось давление со всех сторон, не получилось. И тогда в 2007 году, в декабре 2007 года, Институт Генерального плана был э, отлучен от функции согласования э, отводов э, по городу Киеву, и эта функция была передана э, созданному при э, главархитектуре э, центру местоположения, который в начале был ну типа таким. И тем самым просто хозрасчетным предприятием, а потом его сделали коммунальным уже после 2007 года, коммунальным институтом, и ему передали функции все согласования и так далее. И тогда все пошло как по маску. Ну, значит, к нам начали поступать запросы, например, от следственных органов, от прокуратуры и так далее. А соответствует ли, например, такой-то отвод к генеральному плану? Мы отвечаем, не соответствует генеральным планам, на этом месте должен быть парк, или на этом месте должна быть промышленная территория, а ее отводят под усадебную застройку. Вот И э, тут же появилось у э, заинтересованных лиц, у Киеврады, у администрации, э, что же это за генеральный план, который не позволяет нам отводить то, что, там, то, что мы хотим. И э, сразу же было поручено центру местобудования, причем именно поручено, хотя существует порядок тендерных закупок проектной документации. То есть в данной ситуации должен был быть объявлен тендер. Он где-то Кирилл был назначен, типа тендер с одним исполнителем, и они поручили, получили такой заказ на выполнение новой концепции, которая сокроет все те отводы, вы знаете, их многократно говорили, там тысячи гектаров на одной сессии отводил, отводились парки, леса, лесопарки, промышленные территории, ну, резервированные и так далее. И вот таким вот образом значит, и появился этот заказ на новый генеральный план. И действительно сейчас, когда мы смотрим, вот, Товарищи говорили о, об этих э, нарушениях, так значит, нет в этом генеральном плане нет столицы. Там есть опорный план по всем незаконным этим отводам. То есть они их уже, вот у них есть три варианта, три варианта развития города Киева. Там нет э, развития, там просто, э, значит... Утверждение вот этих незаконных отводов появилось в охранных зонах, в заказниках, ну где, где угодно. Ну, и сейчас они хотят это протолкнуть, дабы ни, как говорится, комар носа не подточил, ни какой там правоохранительный орган, спрашивая, а соответствует ли оно генеральному плану. Да, они утвердят, и оно будет соответствовать. Туда вложены огромные деньги, конечно, поломать я не знаю как говорится просто сил не хватает на эту борьбу и все такое прочее значит по минимуму можно сказать вот все вы знаете как тяжело на сегодняшний день перемещаться по киеву людям работающим то есть у нас левый берег превратился в спальный район значит все районы. Тройдещина, там Воскресенка, Радужный, Дарница и так далее и тому подобное. Ну, почему? Там были промышленные территории, промзоны. Но, к сожалению... У нас вот уже 20 лет почти независимости, а промышленность, во всяком случае в Киеве, она у нас хереет и хереет. Нет, чтобы развивать сюда, чтобы люди вкладывали, там, инвесторы вкладывали деньги в промышленность. Естественно, чтобы эта промышленность была экологически безопасной, то есть она высокотехнологическая, пожалуйста, для того, чтобы люди могли найти места приложения своего труда. Но, к сожалению, это не получается, и поэтому левый берег это почти миллион жителей. С утра весь едет на правый берег. И наоборот, вечером это самое значит, направление наоборот в противоположную сторону. Мостов, вы знаете, что Днепр с поймой достаточно широкий и значит строительство это не мост там через Москву реку или там даже в Париже где-то через Сену вот или через Темзу в Лондоне это мостовой переход с насыпями с эстакадами с мостами вот. и стоит строится достаточно долго ну, в общем-то практика где-то Перед развалом Советского Союза в Киеве построено было два моста, Московский и Южный. Они где-то около 8 лет, каждый из них строился. Но этих мостов не хватает. И вот сейчас значит, этой концепцией утверждается передача резервных территорий, например, на Троещине и на Осокарках, которые намечались под развитие промышленности, для того, чтобы люди Троещины, Воскресенки могли там работать. Могут быть там и офисы размещены, предприятия какие-то и так далее. Их передают под жилищное строительство. Оно было отведено вначале под усадебную застройку, потом всякими там продажами, перепродажами. Значит, оно сейчас отводится под многоэтажную застройку. Значит, территории этой хватит для того, чтобы разместить как минимум 1300 еще дополнительного населения. Вы представляете, какая нагрузка пойдет на э, те мосты, которые э, сегодня есть. А новые, ну вот еще начал, начал, начал был строительством метро, э, мост э, автодорожный с метрополитеном э, Срыбацкого острова на Воскресенку и на Троещину, и он успешно э, заморожен даже не за, самое, законсервирован, стоит ржавеет, и все это самое. А о новых мостах тут и речи быть не может.